Всем привет! Сегодня раскрою все секреты своего камина. Для этого мне понадобится детский стульчик, но об этом чуть позже. А сейчас напомню про то, что фасад данного камина скрывает места хранения. Мы с вами здесь обязательно наведем порядок и красоту. Но главный мой секрет таится вот тут вот. Снимаем картину, ставлю ближе стул и легким движением руки и аккуратно опускаю дверцу, и получается стол, где можно работать стоя, а также места хранения для рисования. Ставьте лайк, подписывайтесь на канал. Впереди вас ждет много интересного. Все стоит, картина на месте.